Меня зовут Чингис. Мне 16 лет, 2 месяца и 9 дней. Все называют меня Чинсу. Я живу с папой, мамой и сестрой. Когда мне было 11 лет, мы были в Москве, и доктор Протасов поставил мне диагноз – аутизм, а точнее расстройство аутистического спектра. Аутизм – расстройство, характеризующееся отклонениями в социальном взаимодействии и общении, а также ограниченным повторяющимся поведением. То есть я почти не способен знакомиться с новыми людьми, общаться, распознавать эмоции на лицах. Я редко улыбаюсь, не люблю смотреть в глаза и не люблю, когда меня трогают. У меня есть две мечты. Одна из них, чтобы на свете не осталось людей, чтобы они просто пропали. Тогда я был бы один на планете и был бы счастлив.
Что нового видел сегодня? Сегодня видел на 6 жуков больше. Сегодня у Салимы день рождения. Мы так ждали этого события. К Сальме девушке, которая платье тогда порвала? Да. Мы тогда хорошо погуляли. Я вот думаю, что бы одеть. Сейчас мы с тобой подумаем, что одеть. Я хочу выглядеть супер. Да. И так супер, что ты. Ну, женщины, как всегда. Главное, мне бы нравилось. А папа оденет свой костюм. Ну, мама могла бы одеться чуть посовременнее. Да в наши годы зачем это? Ну, красиво сделать. Пап, хочешь. какой ты несовременный. Тебе надо учить современному взгляду. Пока. Пока, пап. Я тебя на улице подожду. Мы придем к ужину. Угу. Что будешь готовить? Спагетти. Не добавляй много специй. Чингис потом есть не будет. Знаю. Азиз придет? Да. Ну тогда пообедайте втроем. Угу. Хорошо, все, мам. Ну скоро? Погулять вам. Пока. Опять красишься. Кому ты хочешь понравиться? Я и так тебя 20 лет знаю. Пока. Пойдем обедать, Азиз пришел. Привет. Я хочу в будущем дом. Машину. Дом мы с Алюшкой сами распланируем и построим. Не знаю, кем я буду в будущем по профессии. Экономистом, скорее всего. А, кстати, хочу тебе кое-что показать. Смотри. Часы продал, чтобы купить.
Только пока никому не говори, окей? Блин, черт, прости, я забыл. Извини. Ты же знал. Зачем ты его доводишь? Как можно забыть? Почему никто не хочет понимать его? Оставьте его в покое, в конце концов. Чинсу, смотри сюда, смотри. Чинсу, смотри. Смотри, Чинсу, смотри. Чинсу. Хочешь сок? Нет, я буду пить 8:15. Алло. Здравствуйте, это магазин книжный. Вы заказывали книгу по квантовой М. физике на прошлой неделе. У нас новое поступление книг по физике и высшей математике. Да, я слушаю. Могу также предложить вам новинку логические задания. Постоянный заказчик, мы делаем вам скидку в 5%. Да, конечно, спасибо, мы заедем. До свидания. Семья – это социальная группа, которая ведет к физическому и духовному воспроизводству населения. Давай отвечаем. Еще есть булочки. Члены семьи связаны брачными или родственными отношениями и морально ответственны друг за друга. Семья предполагает такие вещи, как любовь и забота. Любовь – это эмоциональное чувство, свойственное человеку, глубокая самоотверженная и интимная привязанность к другому человеку. Забота – это комплекс действий, основанных на позитивных чувствах, часто на любви и уважении к человеку, животному или предмету, и нацеленных на бескорыстное удовлетворение потребностей того объекта.
Насекомые – это класс беспозвоночных членистоногих животных. Известно около 1 миллиона видов насекомых. Однако, по оценке специалистов, общее число видов достигает 5-10 миллионов. Я знаю много удивительных фактов о насекомых. Например, по сверчкам можно определить температуру. Для этого нужно подсчитать количество стрекотаний в минуту, разделить на 2, затем прибавить 9 и снова разделить на 2. В результате получится температура в градусах Цельсия. А пчела, после того, как нашла хорошее место для сбора пыльцы, возвращается в улей, чтобы сообщить об этом другим пчелам. Информация передается с помощью особого танца на сотах, во время которого пчела движется по замкнутой кривой, напоминающей восьмерку, виляя брюшком. Интенсивность виляния зависит от расстояния до пищи, а угол наклона восьмерки говорит о направлении. Однако больше всех мне нравятся муравьи. Муравьи – это семейство общественных насекомых. И муравьи – самое эволюционно продвинутое семейство, у которых сложная организация сообщества с разделением труда и системами коммуникации. В мире известно 8800 видов муравьев. По отношению к телу муравья самый большой мозг среди живых существ, и они никогда не спят. Эх, а в наше время? Раньше по-другому Конечно, было. по-другому. Мясо Ну, больше сейчас ели. вот... Ай, эх, какая такая молодежь. Обыкновенная молодежь. Да, что за время сейчас пошло? В Пап, каждом ну какое времени время? свой Вы, наверное, в плюс. молодости то же самое от родителей слышали. Ну, Ты нас не сравнивай сейчас. Да скажи, А как мы была нашим в детям молодости? скажем. Скажем и будем так же возмущаться, как и вы сейчас. Вот такие Ну мы да. с ним, Как и все папы. старомодные. Ну ладно, уговорили. Молодцы. Вы молодцы. Слышал? Как дела, Балам? Хорошо. Слушай, расскажи-ка этот анекдот свой. Ну, про этих троих. Врач, юрист и ученый обсуждают, что лучше иметь, жену или любовницу. Юрист говорит, что лучше иметь любовницу, потому что при разводе муж отдает жене половину имущества, и они иногда долго судятся. Врач говорит, что лучше иметь жену, потому что тайная встреча с любовницей приводит к стрессам и плохо отражается на здоровье. Ученый выслушал их и сказал, что лучше иметь и любовницу, и жену. Потому что жена будет думать, что ты у любовницы, любовница будет думать, что ты у жены, а у тебя будет время заняться наукой. Молодец. Юрист. Истинный ученый. Как прошел день? Хорошо. Уже 8-10, Чингазик. Твой сок.
Меня зовут Чингис. Мне 16 лет, 2 месяца и 10 дней. Все называют меня Чинсу. А почему рыбки? Потому что они молчат. Вторая моя мечта – получить премию. Например, Нобелевскую премию за важное открытие или изобретение в области физики. Тогда я мог бы купить большой дом для себя и для родителей, потому что должен заботиться о них, когда они состарятся и не смогут работать. Еще я могу посвятить все свое время математике и физике, как говорит ученый из анекдота. И тогда я был бы счастлив.